Я не испытываю стыд за то, что я в тюрьму попала. Пусть фраза странно прозвучит, но я вам истину сказала, и совесть у меня молчит. Я не испытываю стыд. Чего ж стыдиться в самом деле? Сидим без прав и без вины. Добиться правды не сумели. Своей отчизне не нужны той, что покинуть не хотели. Чего ж стыдиться в самом деле? Стыд позабыл дорогу к нам. В стране давно забытой Богом, где пышно царствует обман, где подаяние по дорогам детишки просят путь и там. Стыд позабыл дорогу к нам. Стыд — это роскошь для народа, который зябнет в нищете, где нету прав и нет свободы, где жить умеют в темноте и где народ зовется сбродом. Стыд — это роскошь для народа. Стыд умер, и пришла беда. Толпа торгует на асфальте. Не всех сегодня ждет еда. Все продают. Иконы, платья, душой торгуют иногда. Стыд умер, и пришла беда. Все начинается с верхов. Голодных не приемлет сытым. Он 8 шкур содрать готов с тех, кто несчастный и забитый, с тех, кто не видит ярких снов. Все начинается с верхов. Давайте ж похороним стыд. Возьмем пример со власть имущих, которыми был стыд убит. Ведь наш народ такой послушный. Исполнит он приказ Миши. Давайте ж похороним стыд.